Up guys, it's your boy Baltata, and in this video we will react to grip, saet, lot, let, something like this. Again, I have no idea what this is, but cheers. And let me show you. But я не могу ответить. Почему? Again a Russian song, or? Я даже не знаю. Ты любил кого-нибудь когда-нибудь? Конечно, любил. И любишь? Is it about love? Сейчас уже нет. А почему? Меня разоблачили. Как это? Ну вот так вот. No subtitles. Я имел другую. И твоя любимая девушка на тебя за это жестоко обиделась? Конечно. И уже ничего не изменить? Нет. Ты можешь снова к ней обратиться, и она, может быть, тебя увидит и поверит тебе? Я не знаю, она поверит, нет. Попробуй. Is this about cheating? I think I heard some words that I know. I think he's hurt by a girl that cheated on him or something like this. This could be a love song again. I'm not sure. Закрой глаза, все постепенно. И тебя тут никто не заменит. Утро подарит нам это. Typical Eastern European view. Мгновение и холода за окном не помеха, пока мы здесь, в теплой постели, волосы волнами по твоей шее, касания трепетны и безмятежны, мы, видимо, нашли то, что долго хотели, здесь нас не найдут проблемы, только ты и я в этом мире, время застынет на этом моменте, все, что имею, я отдам тебе, пальцы сжимаются. What is this mask though? This is like the old school when people was with the radio on their shoulder and was going around the block and the neighborhood with the friends, listen to some good music. This is some kind of vibe I'm receiving right now. Крепко-крепко, это все, что нужно мне. Готов убежать за тобой на край света, чтобы еще раз по-новому все повторить. Между нами тает лед, теперь нас никто не найдет. Мы промокнем под дождем, и сегодня мы только вдвоем. Между нами тает лед, пусть теперь нас никто не... Уф, this is some club song though. I'm vibing really hard. I would listen this to the club. Найдет, мы промокнем под дождем, и сегодня мы только вдвоем. Между нами тает лед, пусть теперь нас никто не найдет. Мы промокнем под дождем, и сегодня мы только вдвоем. Между нами тает лед, пусть теперь нас никто не найдет. Мы промокнем под дождем, и сегодня мы только вдвоем. Его голос твой, он как будто колыбель. Я обниму тебя, чтобы не стало холодней. Курточка моя так хорошо сидит на ней. This guy is reminding me about the football gangs when they have something like this. They have one guy who is in front of everyone and the whole gang is behind him. Something like this. Is this about when the girl cheat on you or something? You always can have the boys, or the boys got your back. I have no idea what to think about this song, but the beat is топ-нотч. А твои глаза как блики в играх NBA. Я делаю навстречу к тебе шаг. Guys, if this is considered a dance, I am really good dancer too. С тобой убежать под нашими ногами зимний шар. Между нами сегодня пожар. Нам плевать, что вокруг метель. С поцелуями как будто карамель. Температура как жарко Макапулько. Между нами теперь ночь с тобой. Это значит, что мы не будем спать. Беру. What would you do, guys, if you are going for the bus and you are seeing these guys on the bus stop? Everyone looking like a random hitman. What would you do? Imagine this old guy at the back. Is he scared or he's curious? But he gotta do what he gotta do. The bus is coming. Тебя и профессионально иду гулять. Я надену свой костюм, тебе так нравится велюр. Ты нашла злого Юру среди самых лучших юр. Я устраиваю рамс, ты ставишь шаг и мат, ты даже и не
Шоколад. In my country, we are calling it шоколад. I'm not sure if it's the same, but if this is the correct translation, they're talking about they're not liking chocolate or something, and I guess tough guys don't like chocolate. I don't know. I like. Мы смотрим на него, и между нами тает лед. Между нами тает лед, пусть теперь нас никто не найдет. Мы промокнем под дождем, и сегодня мы только вдвоем. Между нами тает лед, пусть теперь нас никто не найдет. Мы промокнем под дождем, и сегодня мы только вдвоем. Только вдвоем, только вдвоем. The beat is amazing, guys. Yeah, this is a banger. I think the message here is not war in Ukraine. But the song is really a banger though. I'll put it in a playlist with a similar songs, a club songs. It's very good, I think. I really like it. I have no idea what is going on. I guess the dude is representing the guy at the beginning, and it's maybe about you always have the boys after all. The boys will be behind your back, whatever. It doesn't matter what is happening in your life. You have your friends, you have your family, and they got your back though. So think about it every time you have some troubles. So don't forget to sub. It takes you 1 second to support, and I'm out. Bye.